Да. Да? Но не моя. Влада Белозерова. А где он? Это изолап, третий павильон. А, ну она просто здесь катается, и вы, ну, вы умеете какое-то к ней отношение, правильно? Ну да, мы ее только что починили, теперь тестим. А что было сломано? Э -э не знаю. Мы просто изоленты немножко добавили, О, и все. <связано> Изолента. Еще не было скотча, да, то можно было не работает Нет? только изолента синяя а, или черная э, расскажи ее как собрали полностью с нуля да? а, ну скажем это больше как модернизированная купленная моделька в чем модернизация а, состояла в изоленте движок э, штатная получается комплектация идет коллекторный mm -hmm. щеточный здесь бесколлекторный бесщеточный mm -hmm. Регулятор оборотов, другие аккумуляторы, шасси, развал схождений. Ну, это просто, ну, как с настоящей тачкой, только поменьше. Полный тюнинг, да? Да, да? да. То есть, если бы здесь был корпус, можно было подойти, так, корпус снять и, типа, похвастаться, посмотреть, да, что да, у да, меня. Да, да, да. Это именно так делается на соревнованиях. Серьезно? Да. Класс. Надо будет съездить. Ну, это не единственная тачка. Есть, там, траги тоже. Угу. А, модернизированная половина деталей убрана, перепечатана на 3D-принтере. О! Угу. машина, беги! Да! Вот, классно, здорово, катайтесь дальше и удачи! И мейкеры, да? Да. И можете передать пример. Пример привета. Потому пример, что вы в прямом привет. эфире. А, в, в смысле, меня никто не, не сказал, но а, передаю всем знакомым привет, кто меня знает. Привет. Приходите, тут еще есть yeah. время. И... Да. Ну, любим мы повеселиться, особенно пожрать. Тут что-то вкусненькое. В данном случае попить. А... Я думал, тут делают что-то свое. Тут... <music> Здрасте. which um, was created on the workshop by our customers. Uh, here is a jewelry from, uh, from uh, leather too. so this all, which is from uh, leather and a uh, wood, is by laser cutter. and this little plastic uh, is from uh, 3d printers. here you can see the ruin of the slovak castle uh, called uh, betel, which was scanned by, by drone and then printed. Um, we had uh, our own project. The clients, for example, he's a uh, wooden, uh, wooden uh, uh, fish or aquarium. Or do you think technology of something? Five euros if you do it myself. And this is, is a hydroponic system with a solar panel, which has in China, which rotate with this and get oxygen to the fish in the water. So. We like for example programming too. We we do some uh, robots by Arduino like this one and from for example Raspberry Pi. You're welcome! Thank you. Doom. You see that this is, for example 3D model? Support. This is special material which we use uh, where we print something more than 60 degrees. And here is the, this one. It's a miniature of this. But you see that we don't have uh, any any support here. This is a clear model. So, or for example, 3D print can print model in model like this one, or thrill uh, bit like this. We, for example, have. Uh, So we can print something in two colors, for example. So, like this. Our special material is special of, uh, filaments with wood plexiglass. It's with uh, it's a filament with plexiglass. This is a filament using for pre-series, So it's uh, very precious. so. Okay. Good luck. Thank you. Bye. I hope the viewers Пойдем дальше, пойдем дальше для Фабио Крокуй, Сити. Здравствуйте. Книги, ну, точнее, как это книги, я вижу. А, да. Продукции, карты, экскурсионные маршруты. раз. Пазл с центральной частью города, вот такая вот картинка складывается, есть раскраски открытки на акварельной бумажке, очень mm. интересные, да, квестовых маршрутов, маршрута и полностью как вы ходите в таком квестовом формате каких-то интересных штук, там, худынки, тварины, дерева и так далее, такие еще Интересно, а вы... Представляете или вы это? Нет, это наша, да, это, это наша продукция Кракуй, uh -huh. Кракуй Киев, с любовью для Киева. И вот еще выпустили буквально недавно значки. Не Видно значочки? То есть вы, ну, принимали участие в разработке или Да, мы разрабатывали. Да, наш наш магазин разработал линейку такую, «Кракуй угу. Киев называется. Это вся сувенирная продукция э, на тематику нашего любимого это города. Карта, что это? это не карта, это такая игрушка, э, там такое вот полотно ага. непромокаемое и набор инструментов, как бы детки на внимательность, да, они находят какие-то ключи, допустим, прикладывают сюда, чтобы найти, э, чтобы так... Это игрушка Memory, тоже память о Киеве. Там есть карточки от нуля, там найди две одинаковые карточки, да. Здесь есть такой вкладыш, куда можно их там, допустим, прикладывать, положи там Родину, Мать, ну там или Самсона к Самсону, ну вот каким-то таким вот образом. Также есть карта у нас еще из э, практически неубиваемого. Что, что это? Сериал Тайвек. Центральная часть города на украинском и на английском языках. И три варианта маршрута. Разработанные на один день, на два дня и на три дня. И все достопримечательности. Карта мнется. Очень попробуйте. Это некая медитация. И она практически не рвется. То есть это очень удобно. И можно использовать как карту, как зонт, как подстилку. Ну, Я мну, центр Киева. Супер, Арт, это вообще просто обалдеть, да, и все остальное тоже. Спасибо. Удачи вам. Спасибо Всего доброго. Можно нас? Мы... <свят> что <часов. свят> нас фитобар... Нет, конечно, мы еще и стоим, разговариваем, клиника. пошлите все уже. Да, да, пока идем, давайте еще раз. Очень интересный проект. Да, значит два проекта, Первый – юридическая клиника. Швидка юридична допомога, це свого роду гурт. Добрий день. Давайте, дівчат. Дівчат, ховайте. Значить, ми ще представляємо два цікаві проекти. Юридична клініка, юридична допомога і фізичтова це грають. Суть першого проєкту в тому, що дітям. Учні 10 11 класу під керівництвом вчителів правознавства будуть вчитися, ну, як свого на, на, на гуртку, застосовувати, надавати. Консультації це соціальний проект. Тобто приходять якісь від батьків, від малозабезпечених людей, Ну, спробуємо їх вирішувати. Звичайно, ми не будемо їх в суді захищати, бо ми не маємо ліцензії, але десь якусь допомогу ми їм зможемо надати. Безкоштовно. Тобто, зараз не кожен зможе заплатити юристу 400 500 гривень за консультацію. От. І це користь діти. Дітям буде, що вони зможуть е, ну, зацікавитися навчанням. Багато у нас е, ну, на юридичний факультет будуть поступати. От, а другий проект е, розкажуть дівчата, будь ласка. Дитячий проєкт. Ну, давайте давайте, я... давайте бросимо жребій, ліба виберемо жребій. Вибір, розказуйте. А, це чудовий проєкт, створений 66-ї школи. школи. Mm. Це проєкт фітобару. Ми всі знаємо, що кава це шкідлеве для здоров'я, тому що там кофеїн. Mm. У нашої школи була оброблена інформація щодо скаду трав. І, в принципі, альтернатива каві так, як само буде для нас корисна. Несе шкоди, яка вона не викликає ні звикання, нічого, і тим чаще вона дуже корисна. Тож, зроблено на цьому столі, окрім посуду, це зроблено нашими дітьми з е створеними костюму. Це також основно, дітьми. У нас підручні матеріалів, тобто це екоси. Вось дуже цікаво. Та... Оформлення сорі. Для дітей, тому що приходять батьки з дітьми, яким да. також хочеться зайняти дітей Ценяти їх. Угу. Ось, в даному випадку ось, ці варіація цих чаєві, які пропонуються. Суть mm -hmm. може відкрити, навіть якщо, була печенька, да. рецепти, або печенька, якщо її їздили, то тоді вона йде в живуть.

Економічна є витрати ну, податку, інформаційний проєкт, рецептурники. Клас. Это, это очень шініка, сильно. Вона вже в деяких вузах започаткована а. при вузах, а от в школі ще ніхто в нас. То есть це ми перші думаємо запровадити з 1 вересня. Думаю, буде цікаво дітям. Багато вже дітей зголосилися <світ> участвувати в цьому проєкті. Здорово вам. Спасибо. Обязательно хочу, чтобы это все... Да, было да. Ну что, Для вы только рады. А, ну, в данном случае мы уже в прямом эфире. Думаю, вас кто-то смотрел. А, он закончится, и можно зайти посмотреть в интернет-портал Шорт. Вот. Я пишется. Будет вот. на Ютубе. Да? И дяк дяк вам, дяк вам... Дяк вам... звук? Вот. Сейчас будем следить внимательно за ним. А. В общем, вкратце, пока в тот павильон дальше. А я почитаю рецепты. Мне дали рецепт. Идем, да? А, идем. Ладно, пошли. Ой, сори. Имбирный чай. В основном компонент чай уважается витамин А, С, холи, кислота. Загревающаяся чай что заинтересует напишите или еще что-то я быстро не ободтаре мой с водой происходит? проще. Задача. Ага. Загадка? Да, интеллектуальная. А можете озвучить задачу, нет? Да, мы одну решили. А куда решили? Первая задача следующая. Перед вами кривые весы. Вот, собственно, в чем они кривые? Если вы поставите килограмм сюда, килограмм сюда, равенства не будет. Но этими весами можно взвешивать. И надо взвесить следующее. Надо взвесить белый камушек черными. То есть сказать, ответ в стиле таком. Сколько один белый камушек весит черных. Ну, от пример ответа. Один белый камушек весит 10 черных. Вот. И бойцы справились с задачей. Есть еще следующее задача у вас есть следующее оборудование стаканчик с водой весы и гвоздик на ниточке и надо найти объем гвоздика вот бойцы сейчас справляются с задачей можно проследить за их успехами Давайте, объем кого гвоздика шурупика ну и как сейчас думаем думаем это сделать напишите в комментариях да а мы прочитаем можно передавать маме. Мам, я в телевизоре. Привет. Вам есть кому передать привет? Ну, у меня девушка подъезжает, передает привет этой Ната, привет. Ну вот, пока что ожидаем решения сдачи. биолога можно Я к вам вернусь еще. Решите ее, не подведите. Здравствуйте, вы биолог? Да, доброго дня. Вы можете подавиться на мушку дрозофилу? Нет, все, больше не нравится. Сейчас я наберусь еще раз сил и решительности. О -о -о. Я же с вами можно переобудовываться. А кто вы и что вы здесь вообще делаете? У нас школа 5 наук для 5-6 класів. І ми викладаємо фізику, математику, біологію, хімію і робототехніку. І всі заняття проходять в такому експериментальному руслі. Якщо діти на біологію, то вони завжди дивляться мікроскопи або роблять якісь лабораторки. Ну а фізики вже побачили, як вони працюють. Все експериментально. Желтенькая, красивая. Oh, это мой домашний попуга, жертвуя собой. Он сейчас лысый? Нет, он нормальный, он линяет. Пожалуйста, конечно. Я ну Великі пір'я, до кожного пір'їни є окреме м'ясо. Якщо пташка піднімає крило, вона ці пір'їни розвертає і вони не задівають повітря. Якщо опускає, то вони складаються в таку, ніби створюють ударну хвилю, для того, щоб вона піднімалася. Круто. Такі, от... такі звичайні пухові просто для тепла. Для красоти. Да. радиусе нет. <laughs> больше никто. А там что-то зеленое. Это зеленое, да, крыло? К Класс, красиво. Но навряд ли. Но попробовать, конечно, можно. Гля, видно? Да. Примерно так. А тогда муху, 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 муху. Давайте еще раз. Да, сейчас, сейчас, может быть, вы увидите муху. Это когда-то был какой-то э, фильм ужасов про больших мух из 90-х. Я не могу вспомнить ни название, но вот образ, который всплыл, это примерно вот это. А ну, двигать, что можно я попробую? А, ну вот. Одет а, а, а. Так. так кусочек. Лапки ее глаз, но. Короче, вы видели лапку? Сложно найти глаз, очень жаль, но оно того стоит. Просто легче сделать так, легче встать, приехать сюда и посмотреть. Сто процентный вариант. Спасибо большое. Вот так рука. Мы можем сюда пойти и поспрашивать. Здравствуйте. Да, здравствуйте. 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 У вас тут летает, ездит. А, подождите. Я воль. Да. Да. Это мы там катались. Что вы там катались? А, да, так у вас тут много всего, не ну, Понятное машина. дело, показывайте, вон вторая, давайте. Траги, то, что Где? я говорил. Печатанное, перепечатанное. Рама э, куплена, но ну, там колесо распечатано, некоторые детали просто из черного пластика тоже распечатаны. Здесь независимая подвеска, полный привод, э, пиньон и спур – это шестерни, которые передают передачу с мотора. Э, были вырезаны на ЧПУ станке, ну здесь можно видеть.